не только мой друг, но и друг белорусского народа. Я прилетел к своему брату. Дорогой друг, брат, спасибо вам, вы вчера привезли нам хорошую погоду, прошли дожди. Марий Шарипович, ждали вас, очень ждали, готовились. Вместе с вашим посольством посла приглашал, обсудили все детали и нюансы, хотя, конечно, пришлось вносить коррективы в переговорах с вами, когда недавно разговаривали. Но очень рад, что вы приехали. Вы истинный не только мой друг, но и друг белорусского народа. У нас, вы знаете, большое культурное событие, не только спортивное. Здесь тысячи иностранцев. Они, некоторые, в большинстве своем открывают Беларусь для себя, удивляются, что у них были другие представления. Ну, у вас-то представление о Беларуси правильное. И я очень рад, что вы, приехав к нам, побудете на закрытии этих игр послезавтра. Но главное – это наши с вами переговоры, где мы подкорректируем нашу дорожную карту отношений в плане интенсификации. Поговорим о более тесном сотрудничестве между Таджикистаном, Беларусью и третьими странами, особенно с Афганистаном. Вы предлагали, что надо подтягивать к этому сотрудничеству Афганистан. Я вам очень благодарен за серьезный, это не просто знак, закладка 2 садов в Брестской и Гомельской области. Это попытка нам найти новые культуры для производства товаров сельскохозяйственного назначения в Беларуси, тех, которые мы раньше не производили. Аналогичным путем мы пытаемся сотрудничать с Узбекистаном, там бахчевые культуры, их специалисты, тоже так как ваши приезжали сюда, кое-что мы уже высадили в этом году, получили очень высокую оценку специалистов Узбекистана. Ну, а таджикские специалисты давно здесь работают вместе с нами и продвигают вот это направление. Мною поставлена задача перед сельским хозяйством выйти на производство новых видов продукции, которые раньше не производились. Климат жестоко изменился. Мы особенно это почувствовали в этом году, когда стоит жара, наверное, выше температуры, чем в Душанбе. Ну, спасибо вам, вы вчера привезли нам хорошую погоду, прошли дожди, особенно в центре Беларуси. Словом, непростой год, но думаю, что он будет лучше, чем прошлый год и в сельском хозяйстве, ну, естественно, и по переработке сельхозпродукции, и по продуктам питания. Словом, есть очень много вопросов, которые мы с вами можем обсудить сегодня. Мы сможем подключиться к этим переговорам Владимира Путина, поговорить, я думаю, втроем вы не будете против. У нас также есть вопросы в рамках СНГ и в рамках ОДКБ, нашего оборонного союза. Словом, скучать мы вам не дадим. Сколько поручений после этого и времени останется. Большое спасибо, уважаемый Александр Григорьевич, за приглашение. Признателен за радушный прием и гостеприимство. Поздравляю вас с успешным созданием такой колоссальной мирового масштаба, как вы сказали, не только спортивную, но и культурную программу вторых европейских игр. Таджикско-белорусские отношения, дружбы и сотрудничества имеют тенденцию к поступательному развитию. Я думаю, что вы правильно отметили, мы сегодня с вами подпишем и договор о стратегическом партнерстве, то есть теперь работать в новом формате. То, что касается выполнения нашей договоренности после вашего официального визита в Душанбе, основное выполняется, они очень удовлетворены, но нам надо сегодня дать поручение, еще есть очень незадействованные механизмы и возможности. Не только в аграрном секторе, но первым долгом в аграрном секторе, так особенно в области растениеводства, так животноводства, в области машиностроения. То, что мы с вами запустили, они работают очень успешно. Имеется хорошая очень
базы взаимодействия, сотрудничества и перспективе не только в рамках нашей двусторонней, но и, естественно, и в регионе, то есть Афганистан, другими странами в нашем регионе. Мы очень благодарны. Я прилетел к своему брату. Так, наши народы исторически, они очень хорошо отзываются друг о друге, уважают, любят. Но мы, как стали все эти годы, не только другом, но и как родные и браты. Как теперь, как некоторые говорят, что остались постсоветского пространства две такие неценные, что пока живы, будем работать ради своих процветаний, своих государств, улучшения жизни своих народов. Надо работать, надо жить, трудиться. Большое спасибо за гостеприимство. Уважаемый Мали Шарипович, дорогой друг, брат, уважаемые присутствующие, искренне рад тому, что наш президент Мали Шарипович Рахмон принял приглашение посетить Республику Беларусь в эти непростые, но очень торжественные времена вторых европейских игр, разделить с нами эту праздничную атмосферу. Также символично, что этот визит проходит накануне празднования 75-летия освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Мы свято храним память о воинах-освободителях, в числе которых были уроженцы Таджикистана. Таджикистан — верный друг и важный партнер Беларуси. У нас нет разногласий и запретных тем для обсуждения. И не будет. По крайней мере, в наши времена с президентом Таджикистана. В том числе благодаря традиционно высокой степени доверия в диалоге на всех уровнях. Сегодняшняя встреча отмечена подписанием договора о стратегическом партнерстве между нашими странами. И, как только что сказал президент, это исторический момент, это выход в космос, если хотите, в отношениях между двумя государствами. В нем мы закрепили качественно новый статус двухсторонних отношений и подтвердили намерение активно развивать их во всех областях, представляющих взаимный интерес. Это закономерный результат большого пути, который прошли Беларусь и Таджикистан в выстраивании межгосударственных связей. Мы, как всегда, открыто и конструктивно обсудили весь спектр интересующих нас вопросов. В числе приоритетных задач было и есть развитие эффективного торгово-экономического взаимодействия. Нынешний товарооборот, около 40 миллионов долларов по итогам прошлого года, не соответствует, катастрофически не соответствует потенциалу и уровню нашего сотрудничества. Для его увеличения есть все необходимые предпосылки. Убежден, совместными усилиями мы сможем и должны увеличить двустороннюю торговлю. Это отвечает интересам и Беларуси, и Таджикистана. Важной темой обсуждения была промышленная кооперация, в том числе перспективы реализации конкретных проектов. В Таджикистане уже второй год успешно функционирует совместное производство белорусской сельхозтехники, расширяется перечень выпускаемой продукции. Проект стал отправной точкой для наращивания долгосрочного взаимовыгодного сотрудничества в других сферах. В начале этого года в Душанбе создано первое совместное предприятие по переработке молока. Продукцию будут производить с использованием белорусского сырья и технологий. Есть планы развивать это направление, а также иные проекты в области агрокомплекса. Прямая кооперация, совместное производство качественных конкурентных товаров должны стать движущей силой дальнейшего развития экономического сотрудничества наших стран. С каждым годом расширяются гуманитарные контакты. В Беларуси сейчас обучается более 500 граждан Таджикистана. Имеется солидная договорно-правовая база прямого межвузовского взаимодействия.
Созданы совместные факультеты в 5 ведущих белорусских вузах. В прошлом году с успехом прошли Дни культуры и кино в Беларуси и в Таджикистане. В этом году мы ждем в гости таджикских мастеров искусства. Символом дружественных связей между нашими народами станет заложенный весной этого года в Брестской области сад белорусско-таджикской дружбы. Еще один такой проект будет реализован в Гомельской области. Сегодня подписан ряд документов, которые укрепят наше взаимодействие в области межведомственного, регионального, делового сотрудничества, а также в сферах информации, сельского хозяйства, образования, культуры и спорта. А я абсолютно убежден, результаты состоявшихся переговоров откроют новые горизонты для дальнейшего развития всестороннего сотрудничества наших стран. Мы с президентом в этом абсолютно убеждены. Благодарю за внимание. Уважаемый дорогой брат Александр Григорьевич, уважаемые представители средств массовой информации, прежде всего хотел бы возобновить слова признательности в адрес правительства и народа дружественной Республики Беларусь за оказанное нам радушие и гостеприимство. Также хотел бы еще раз выразить наши сердечные поздравления белорусским друзьям в связи с прекрасной организацией грандиозного спортивного праздника, каковым являются вторые европейские игры. Как отметил уважаемый Александр Григорьевич, в ходе сегодняшних переговоров был рассмотрен широкий круг таджикско-белорусских отношений. Считаем, что новый пакет документов, который мы только что подписали, значительно укрепляет правовую базу наших двусторонних отношений. Особо хотел бы отметить значение договора о стратегическом партнерстве. В этом контексте детальное обсуждение путей перевода наших отношений стратегического партнерства в практическую плоскость было основной темой сегодняшних переговоров. Мы подчеркнули устойчивую позитивную динамику взаимодействия наших стран в политическом измерении, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах. Особым объектом внимания были вопросы расширения спектра нашего сотрудничества в торгово-экономической сфере. Речь шла о развитии долгосрочных форм сотрудничества в таких базовых секторах экономики, как промышленность и сельское хозяйство. Форм сотрудничества в таких базовых секторах экономики, как промышленность и сельское потенциала сторон. Углубление наших связей по этим направлениям, несомненно, стало бы фактором значительного развития наших торгово-экономических отношений. Мы также указали на важность расширения связей на уровне регионов и между хозяйствующими субъектами двух стран. Макроэкономические показатели развития Таджикистана имеют стабильную динамику. Среднегодовые темпы роста валового внутреннего продукта за последние 10 лет находятся на уровне не менее 7%. Мы поставили перед собой задачу ускоренной индустриализации экономики в качестве 4-й стратегической цели нашего развития. Это создает новые возможности для развития взаимовыгодного сотрудничества двух стран в различных отраслях промышленности. В этой связи мы отметили нашу заинтересованность в расширении производственных и кооперационных связей с белорусскими партнерами и привлечении передовых технологий Беларуси в реальный сектор нашей экономики. Перспективной была названа реализация конкретных экономически выгодных проектов в сферах пищевой и легкой промышленности, машиностроения и в агропромышленном комплексе. Создание в городе Кисаре предприятия «Агротехсервис» по сборке белорусской сельхозтехники и ее техническому обслуживанию, а также совместного предприятия по производству молочной продукции в городе Душанбе является положительным примером взаимовыгодного расширения взаимодействия сторон в этих сферах.
Хороший потенциал для развития сотрудничества существует в таких отраслях аграрного сектора, как растениеводство и семеноводство, а также производство мясомолочных продуктов. В частности, мы высказали свою заинтересованность в поставках к нам высококачественного семенного картофеля и племенного материала белорусской селекции. Мы, в свою очередь, готовы увеличить экспорт наших экологически чистых фруктов и сухофруктов в Беларусь. Мы договорились продолжить работу по продвижению сотрудничества в указанных направлениях, в том числе в рамках активно действующей межправительственной комиссии по вопросам экономического сотрудничества. В ходе переговоров соответствующее внимание было уделено вопросам углубления культурно-гуманитарного сотрудничества. Была подчеркнута важность дальнейшего расширения отношений двух стран в областях науки и образования, культуры, здравоохранения и туризма. Между нашими сторонами налажено плодотворное взаимодействие в сфере образования. Сегодня в вузах Республики Беларусь на квотной или коммерческой основе обучается порядка 1500 студентов из Таджикистана. В ведущих вузах Таджикистана функционируют совместные факультеты, в рамках которых также налажен обмен студентами. Мы полагаем, что настало время проработать возможности реализации новых совместных таджикско-белорусских образовательных проектов. Таджикистан и Беларусь являются важными участниками региональных и межрегиональных процессов. В этой связи мы с Александром Григорьевичем высказали за укрепление потенциала нашего взаимодействия в рамках ООН, СНГ, ОДКБ, Шанхайской организации, сотрудничества которой Республика Беларусь имеет статус партнера по диалогу, а также других структур многостороннего сотрудничества, членами которых являются обе стороны. Необстоятельное мнение по всей совокупности интересующих нас вопросов регионального и международного характера. С учетом сложившейся тревожной обстановки на южных границах стран СНГ, в центре нашего внимания были вопросы региональной безопасности. Мы подтвердили взаимную заинтересованность в продолжении и укреплении взаимодействия компетентных органов сторон в борьбе с глобальными угрозами и вызовами терроризмом, экстремизмом и транснациональной организованной преступностью, включая наркотрафик. Мы обсудили афганскую проблематику, по которой наши страны исходят из общих позиций. Мы высказали за дальнейшие совместные усилия по содействию восстановлению мира и стабильности в Афганистане и во всех форматах. В заключение хотел бы выразить свое глубокое удовлетворение результатами сегодняшних переговоров, которые прошли в характерной для отношений двух стран атмосфере конструктивизма и полного взаимопонимания. Они позволяют нам смотреть в обозримое будущее таджикско-белорусские отношения с большими добрыми надеждами. Пользуясь случаем, хотел бы также поздравить вас, уважаемый Александр Григорьевич, и братский народ Беларуси с 75-летием освобождения Беларуси от фашистских захватчиков. Я пригласил уважаемого Александра Григорьевича посетить Республику Таджикистан с официальным визитом. Надеюсь, что продолжение нашего плодотворного диалога в Душанбе будет способствовать еще большей активизации нашего взаимодействия. Спасибо за внимание. Спасибо.